забываю, что прочитал, что посмотрел. Я теперь максимально тупой. Если вы думаете, кто тупее, я, либо даже не могу никого оскорбить с тем, насколько я тупой, блядь. С этого дня я максимально, я просто, ну, что-то в районе, реально уже болезни такой, психоментальной, понимаете? Но не настолько, чтобы прям психом быть тупой очень сильно. Я максимально тупой. Я дебил, блядь. Я путаю карандаш и бензин, блядь. Я выпью бензина. А я себе лоботомию сделаю. И буду тупее, чем ты. Не, а я боюсь лоботомию делать, что меня сделают чуть умнее, чем я есть. А я вот настолько тупой, что не боюсь. Слушай, Ёлик, я беру свои слова назад. Наверное, ты все-таки самый тупой блогер в интернете.